космосе есть планета, как у нас. А на ней есть люди, как у нас. Время от времени к людям приходит чувство, что нужно встать на крыло. Тогда они угощают чувство чаем, вбивают точку в здешний мир и летят. И вот уже им вслед глядят пустые улицы и пустые люди, они летят, а потом сгорают, но как в полагающих, уважающих себя сказках, просыпаются у себя дома, найдя под подушкой вбитый кость. Дерево растет медленно, особенно если о нем никто не знает. Заброшенной поди досталось местечко, задний двор, забытые вещи, трава на крыше. Два ворона. Он и она. Ходят вдвоем, но дистанция говорит о длинной жизни, глубоких раздумьях, крепкой памяти. Люблю смотреть, как они расходятся далеко и, внимательно долбя клювами мерзлую землю, остаются в одной связке. Дети не боятся ворон, потому что вороны детям не наносят урон. Заявляешь? Почти. Что ты там читаешь? Я нашла то ли письма, то ли записки. Послушай, как чудесно. Дерево растет медленно. Растет и растет. Зато смотри, что я принес. Вот что растет у нас возле дома. Какая красота. Спасибо. А чего она мокрая? Там дождь, что ли? Но если честно, то снег. Надо найти для нее вазу. А для меня чай. Хорошо. Знаешь, когда-то в детстве мы набирали вербу в дом, а когда она распускалась, я все пыталась ее понюхать. А потом ходила с желтым носом и чихала. Так и не помню, пахла ли она мне чем-то. Снег в апреле. Я сегодня думала, ты знаешь, люди все время делят жизнь так же, как и год, на периоды. Весна как детство, лето как молодость, бархатный сезон как зрелость, ну и старость как осень. Но глядя на некоторых из них, я понимаю, что они пережили зиму. И что зима-то была у них не последняя. Такое время, когда ты собираешь все тепло, которое в тебе осталось, ждешь
на одеяло или просто наспех перевязываешься узлами, чтобы хоть как-то согреться. А вокруг шумят деревья, и звезд практически не видно, и солнце. Через все щели пробираются ветра, и ты даже предположить не можешь, с какого боку тебя укусят вновь. И кажется, что на тебя упала земля. И лежишь ты такой под шариком. Вдруг неожиданно понимаешь, что в тебе еще теплится лампадка с весенним солнцем. Рядом с ней островок подснежник. И находишь в себе силы, чтобы из этого хаоса построить новый дом. Приходят друзья, стряхивают комки грязи со стен, смотрят на тебя. Говорят, ну что ж ты так с собой неосторожно? Ну что ж я так с собой неосторожно. А сами тоже, как из фильмов про спецназ. С боевого задания вернулись, каждый со своего. Вон, принесли у кого что. Апельсинку, кто одуван, кто вина, кто песен, сели, отогрелись, песен поиграли, оттаяли, может даже снежки поиграли. И вот их, пережившие зиму, их видно, у них во взгляде что-то. То ли не знают личности этого явления, то ли что сколько ни бегай по земле за своим летом, от своей зимы не убежишь. Своя зима будет у каждого. Они выходят такие сильные, высокие, мудрые, смотрят на тебя иронично, и такая у них в глазах свет и ясность январского солнечного утра. И ты понимаешь, что да, и тебя это ждет. С чем себе, что себе направил, с тем и пойдешь. И когда оказываешься вот на самом краю этого снежного тайфуна, они вдруг подходят, кладут тебе руки на плечи и говорят: ты это, давай там, недолго, возвращайся, у нас еще апельсинка осталась. Да глупости это все. Видел я таких бойцов? У них же все наружу выпотрошено, поверху телесного мяса. По ним же сразу видно, это святые, но больше верующие. Они пришли из-под ложки моей вселенной, им сытно там, но они нищенствуют у порога моего и получают питание благости от скверности моей. А я абсурдное пятно, меня тыкать мордой положено, чтоб чувствовал стыд перед ним. Падал лбом в пол, лакал свое существо до дна. А моя любовь пускает колечки, смеется, выпивая самопридуманную песенку, детскую считалочку про мой удел, про космические кельи, где свечами звезды, где получается никогда не поздно. А кошка гуляет по потолку, пачкает его свечением, и пусть. Зачем он такой белый? От сухой воды захрипит конвой, не берут алтын, положи другой, положи слезу, предложи слова, потеряешь зуб, возвращают два, или страшно колокол выпачкать, потяни котенок за ниточку. Сорвивала мысли под занавес, вырывая высланный замове, шастать по уму, продавать покой, а в твоем дому стынет молоко, стынет в горле ком, замораживая за щекой куском поглаживания. Рут, как маною бреда птичьего, словно дичь тебя ищут, пусть, а ты кто, уборщица, свет опустится, тень помощница, радость выстрелами умывается, слишком быстро здесь раздевается, через всхлипывание не хочется, чистят рыбу твою в песочнице, и под ранок пал, и земля близка, и тепла, тепла у нее щека.
сих пор ходит. А под потолком, хруща как голодная инфузория, медленно телепается чья-то левая мысль. Кто тебе сегодня отдавил хвост? Нет ничего лучше, чем когда душа бродит, спелой горечью, клейким соком, травяным медом, собирай, напоминай. Закатывай в бутылки, когда еще придет кто-то, чтобы поговорить о том же. А дерево растет медленно. Да о чем о том же? Да о том же, о чем же? О любви хотя бы. Или о чудесах. Чудесно растет в простых вещах. Не застит цвет, прячется за плечом. Крутишься за ним, как собака за своим хвостом. Жаль, зубы короткие. А все мелкое кричит, как голодная чайка. Попробуй не заметить соринку в глазу. Море. Где? Вот же оно. Море. Это море. Да падают в любовь это мелко. Падают всегда на мелководье, уже на лету, соображая на троих. Поросячий страх, такой же восторг, потом скука. Об участи черепной коробки шепотом «Я пропала!» И «Пропадай так с музыкой!» Не умеешь плавать, сиди на берегу. Лепи халявные куличики, соображай воздушные замки, проковыривай канатки в судьбе, наполняй их галькой и гулом. Пока кто-нибудь очередной не зашвырнет тебя на мелководье вниз головой. Мальчик держит на веревочке белого воздушного змея и бежит на танк. Вот в чем вся ваша любовь. Люди думают, что играют в семью, а играют в войну. Хочешь про войну? Давай. Давай поиграем в войну. Сначала ты пойдешь в наступление и станешь догонять. А я убегаю. Время от времени ты будешь останавливаться и давать мне бой. И сильно меня ранить. Но для того, чтобы игра была долгой, мы не будем друг друга побеждать. Если уж мы решили играть всерьез. А потом я сделаю троянского коня и поеду к тебе. Ты поверишь? Даже я поверю. А потом случайно потеряю еду у твоего жилища. Будем играть, пока нам не надоест. С удовольствием вживаясь в роль. И, может быть, наконец станем самим собой. Может быть, скажем друг другу что-то действительно важное. Что-то действительно о любви, а не о войне. Нравится? Станем? Давай. Март смеет ко дну, можно тонуть и лечь. Тот, кто свечи зажег, право петь не умел. Он бросает слова на огонь, но ни млечной тоски, ни хвалы на избитом уме. Лица кружатся толпами, падая в снег. Листья просят о смерти у жадной воды. И московский асфальт все чернее и косней. Все проходит и лжет, дождь смывает следы. Можно дунуть и лечь, но парит пустота, как забытая вещь. Бессловесная речь достигает ушей, но не так и не там. Я не больше, чем трещина в чьем-то ребре. Я не более чем, уклоняясь к плечу, шепоток. Только соль донесу, пропаду. Пропади, говорю, я живу как хочу, как умею. Не знать ничего, но в бреду повторять. Отвечаю за весь этот ад, за дороги печали, за черный асфальт, за сухие глаза, за плохую игру и за долгие годы к родному ребру.
свечи горят, осыпается соль, терпеливо и пристально теплится нить, продлевая на медленном выдохе столь неразумную жизнь на весенние дни. Все глубже проваливаюсь в состояние собственного одиночества. Неумолимо с неизбежностью рассвета или смерти, или подходящей к концу захватывающей книги. Все попытки избежать этого, доказать, что это не единственно возможное решение, оказываются разгромно неудачными. Причем никого нельзя обвинить в таком итоге, ни приглашенных, ни самого себя. Все обвинения снимаются сразу же по причине необоснованности и нелепости улик. И как итог... Смотри-ка, смотри. А здесь и правда есть что-то мое. Ну-ка. Дорогое солнце, пишет тебе один маленький мальчик из октября. Ты, наверное, меня не помнишь, но мы с тобой встречались, много-много раз встречались, и я тебя помню хорошо. Но я все понимаю и нисколечко на тебя не обижаюсь. Ведь ты вон какое большое и яркое, а маленьких мальчиков здесь столько много. Я пишу тебе, потому что хочу сказать, как я по тебе соскучился. Да, солнышко, я очень, очень соскучился. Без тебя здесь очень, очень холодно. А сильнее всего по ночам. Правда, теперь стало трудно понимать, где день, а где ночь. И даже взрослые, вон сколько умных дядей и тетей по телевизору показывают, они тоже все запутались. Хотя и говорят, сколько много непонятных и умных слов, что-то про твою солнечную систему. Но все равно им тоже страшно. Смотри, каким было мое солнце. Солнышко, возвращайся, пожалуйста, скорей. Мы все тебя очень ждем. Да, это я помню. В комнате посреди белого безмолвия, со стенами из белого безмолвия, где словно волны разбивается лай окруживших собак, мне светит черное солнце. У моего черного солнца по-детски хитровато озорная улыбка и мягкие пушистые лучи волоса. Ночь хороша, и тут лед на мосту. Не хочу греться, сбивая пыльцу у светильников серых. Но для тебя, шаганая, я достану свечу из-под полы городов, из-за пазухи мира, чтобы оглянулась душа, уходящая в тень. Положи мне на плечи свою укоризну. Ты, как никто, научилась гореть в нищете, краю тесня оловянных солдатиков жизни. С ветром на узких желаниях стукай зубами, с верной земли одиночества.
повернуться спиной к ожиданию чуда, не засыпая с улыбкой больного проказа, не узнавая селенья ночные откуда падают звезды старинок и свечу сказок, чтобы смотреть, как в осеннем дымится не может дух, уходящий в касание по вертикали, лоб горячий воздух, сплавляющий кожу, может такой же на вкус, только меньше печали, чтобы терпеть этот крепко сколоченный ящик, весь в синяках тишины и лопнувших веток. Может быть, дело не в зеркале, только в глядящем на глубину и покой отраженного света. Может и так, я целую руки от погони, я поднимаю ладонь к остывающей в теле, где за зеркалем горит на ладони сердце, качая в крылатой своей колыбели. Да. Если бы не ты, у меня бы ничего не получилось. Да брось. Это же понимание. А понимание очень простое тепло. Невыносимый комочек жизни. Ты меня понимаешь? Это я имею смысл. Это вот ты говоришь. Хорошо, что ты есть. Ошибайся снова, на моем чердаке всегда есть место для тебя. Человек живет там, где его помнят. Мне неуютно в чужих домах, не вписываясь в интерьер. А на твоем чердаке мне самое место. Маленькое пыльное зеркальце. Лежу себе, зайчиков пускаю. Понимание. Какое-то оно у каждого свое, это понимание. У меня оно совсем другое. Немного алкоголя в стеклянной форме. А одинокая плачущая девочка. Мы веселые и хмельные. Затем вечер отгремел медленно и тихо. Мы играли в снежки, валили друг друга в сугробы, кашляли, смеялись, сплевывая слюну. И прыгали в воздух выше воздуха. Мне все говорят, вы ущербное поколение. Выродки. Ты много пьешь. Ты куришь. Ты недосягаем. Тебя вообще почти нет. Потерянное поколение. Вот. У нас у всех есть образование. Разные, смешные, дурацкие, ненужные. Они нам никогда не пригодятся.
потерянное поколение. Кармически мы должны закончиться, чтобы остаться духами непрекаянными, но нас уже еще нет. Мы живые отступники Скорсезе, которым каждый день, ну и ладно. Я никогда не спрашивал денег у сверстников. Не отнимал у тех, кто младше. Я не спал с девочками на школьных вечеринках. Я не слушал скутер, продиджи и руки вверх. Я не дрался за школу. Я не курил там. Я не грубил учителям. Потерянные в потерянном поколении это мы. Злые, веселые. Нам нечего делать. У нас ничего нет. Ничего нет, не было и не будет. Нелепые, дурацкие, безработные, смешные, бессобытийные. Иисус танцует твист. И мы вместе с ним. Я знаю, в миру на войне мы самые яблочко этого тира. И если бы раньше мы были сильнее, то были бы здесь, а среди дезертиров мы скоро прокатимся яблочным спасом, огнем созревания сердца из мертвых. Спалим этот бункер и боеприпасы, и снова нальем оружейному черту. Нет, я не устану от млечного зова, от долгой войны и трофейного спирта, от всех, кто победой уже кольцован и вынут на вечный список убитых, кто 32-го беспечного мая одетый с невидным мерцающим мелом, кто 1000 раз отдавал, не ломаясь, веселой земле оловянное тело. Неважно, какой из печей на исходе, из белой или черной, из тощей кожи, я сдамся с последней пометкой, негоден к обыденной службе, но все это позже. Пока же с тоской демиурга в походке забудешь в 7-м из привычных карманов билет проездной, табака и щепотки, из самого грустного, из оловянных. Да если б он мог закричать, что разрушен от боли родства, от слепящего света, то память вместила бы, не поперхнувшись, внезапный глоток настоящего лета. Охотник плохой, он вернется из рая, почти невредимым, почти без улова. Он только прошепчет тебе, задыхаясь невзорванной силой забитого слова. Я дом, заколоченный от разорения, закрытое солнце, бумажное ветер. В меня прорастают цветы возвращения и брызги лозы виноградного смеха. Так скоро и нас сокрушит и закружит, швырнет, зашагает не без тени речи, за всем, что сияет внутри и снаружи. Внутри и снаружи одна бесконечность, ни яви, ни сна, разрывая границы. Ты первый, кто равен тому и другому, кто стены рисует и сам себе снится, когда замирает мгновенье от дома. Мы скоро не вспомним, на самом ли деле сжигали мундир и искали прохода для всех безделья на небо и землю, к дыханию певчего духа свободы, к дыханию певчего духа свободы.
как бросить это бессмысленное занятие. Бесполезное копание в вещах, о которых мало что знали даже их владельцы. Ведь кажется пустяки. А вот вовсе не пустяки. И ничего, что каждая вещь может рассказать свою историю. Рассказать-то она может. Так я же не Андерсон. Я все равно все эти истории потом присвою и расскажу как свои. Никто не узнает мелкого воровства. Никто не опознает потери. Но почему чувство потери не оставляет меня? Как я могу знать, что вы есть, когда вы станете мной вот-вот? Совсем безвозвратно. Одни и те же тропинки, протоптанные нами, голубыми муравьями, могут спасти лишь слепого. Посмотрите, как растворяются дома, которые мы видим каждый день. Удивляюсь, как мы находим дорогу, возвращаясь из соседнего магазина. Проваливаясь на знакомых тропинках. Вижу вот-вот, что мир изменился. Кроме того, он не вернется. Он никогда не возвращается. Так куда же тогда возвращаемся мы? Настолько ли тверды стены нашего жилища? Мы создали себе отличный мир. Крепких стен, верных удовольствий, надежного хлеба, правильных привычек. Но кто живет в этом мире? Кто-то, кого мы поставили за место себя. И у него отлично получается. Он так много умеет. Он так много знает. Я отдала бы весь этот опыт за возможность один день прожить в реальном мире. В мире, который никогда не возвращается. Но я остаюсь здесь. Потому что кто-то должен встречать и провожать корабли, кто-то должен возвращаться к чаю с бальзамом и ждать прихода следующего корабля, потому что долго, слишком долго идут бутылки с нашими письмами. Потому что кто-то должен их прочитать спустя столько миллионов световых лет. А мы проводим время. Давай проводим его да подальше. Ему еще не время. Ему еще не лето. А нам уже не надо. А нам уже светает. Хромает. Да некуда пойти. Так грустно. Просыпаться в клетке, раздвигать руками прутья ребра, просить других о глотке воздуха. Вдыхать, захлебываясь, не то! Не надо! Лучше я засну обратно, чем опять пойду не туда. Человек проснулся на рассвете. Он взял лицо из старинной галереи. Он вышел в коридор. Коридор отозвался эхом шагов и пыли и внезапно закончился. Он вывел на побережье. Море, которое никогда не видели.
берег, просящий нового следа, уводящего и невесомого, оставленного и теплого. Солнце восходит не на востоке. Оно просто восходит. Игроки времени. Игроки, не утруждающие себя играть по правилам. Отражение шарахается от нас. Что мы такого боимся увидеть? Бегаешь между зеркалами, словно вор. Кто бы не хотел отражаться чисто? Просто однажды ты найдешь свое зеркало и увидишь в нем ангела, присматривающего за тобой помимо твоего желания. И у ангела грустный вид. И кипит чайник. Еще бы ему веселиться. Ведь его подопечные чуть что бросаются жечь мосты и заговаривать зубы. Я не просил, но родился вновь. И чайники. Приходится возвращаться, несмотря на снег. Да, в снег особо не полетает. Крылья намокают. Зато, когда снег, не так чувствуется бездна и высота. Не страшно. Знаешь, мне кажется, что я здесь засиделся. И погода в самый раз, не стемнело. Чего я все время возвращаюсь? Я какой-то вечный Одиссей. Нет, ты только вообрази. Вот он. Движимый не то чувством долга, не то обычной сентиментальностью, возвращается в Итаки. Сходит на побережье, оглядывается по сторонам. Он и забыл, какая жухлая трава на этом острове. И дело не в том, что Итака такое уж паршивое место. Нет, вовсе не паршивое. Просто того человека, который жил на этом острове и любил Пенелопу, давным-давно нет. А новый, умудренный странствиями, мытарствиями, видевший сирен, говоривший тет-а-тет с самой Афиной, он понятия не имеет, как можно жить на этом острове, а работать тутошним царем без выходных и праздников, без особых надежд на государственный переворот даже. Под покровом ночи он пробирается во дворец, называет Пенелопе имя наиболее достойного из женихов, замирает на пороге комнаты сына, чешет затылки, понимает, мне нечего ему сказать, и возвращается в лодку. Вот, кажется, и мне пора. Одиссей на той Одиссей. Что сделано, чтобы всегда возвращаться. Даже если ты сейчас уйдешь, я знаю, где ты будешь, когда наступит ночь. Потому что когда такое низкое небо, летящим наконец становится видно, что делается внизу. И они спускаются. Потому что тяжело крыльям от снега, тяжело плечам от низкого неба.
И тогда наступает ночь. Тут зажигают свечи. Ставят лампу. И пишет на двери. Вытирайте ноги и отряхивайте крылья. Горят свечи на столе. И тают, как мороженое летом, которое обязательно придет. Потому что невозможно все время сидеть возле стола и слушать пение чайника. То есть нужно уже отправляться в полет, чтобы узнать, куда же ты все-таки летел. Зима не вечна. Так долго. Летают снежинки на холодных подушках. Когда заслоняешься рукой от метели и смотришь, не летят ли крылья, не ставят ли опять чайник. Да и ночь совсем не страшна. Когда кто-то подходит и убирает волосы с лица, когда ты спишь, чтобы не мешали смотреть с ним на лето. Потому что зимой всегда снится лето. И небо. Высокое, как чей-то голос, что слышался или казался в свисте метели. Ну и что сейчас еще совсем светло? И далеко до ночи. Я просто знаю, куда ты придешь. Поэтому, если ты решил отправиться в путь, то мне пора ставить чайник. Так может все гораздо проще. Хоть раз. Полетели со мной? Так приходит время снискать печать, солнце мертвое в руках качать, убаюкивать стылым голосом, выливать золотые волосы. В эпицентре тела скрестнулись сны, покатилась яблочко до луны. У бессонницы творощения, оставайся в пересечении. Солнце спряталось за кавычками, а двойник убежал за спичками. Будем волчьи срок до утра тарить, ждите окрика и награды. Это мой на вырост, долину драк, мой никем не тронутый виноград, мой крестовый шаг, сотворящийся, мой штрафный ответ настоящий. Блеск ценили, ожидание голубое, мое тело устало по полем боя. Но кто хочет спеть элатонара, тот готов ценить красоту удара. Синие серости острый воздух жгуч, эти ночи острые, как небесный луч. В тьме за бегами вскрылись пленные, оголенным сердцебиением. Натыкаясь на незнакомых, ты наплывают двери и комнаты. Преломляясь каждым из тех зеркал новой встречи, ждут за углом зрачка. Что угодно сойдет для сполоха, кроме веры сырого пороха. Видишь, стены уже изранены голым боком моей окраины. Больше вынести нечего, прыгай чисто, закрывай свои плечи, пуговичник. За неравенство больше иных оков, помолись за моих отпусков.